нашел тебя. Думал, снял 2 серии и все. Скроешься. Тебе обязательно нужно выполнить следующее задание. Понял ли? Только никому не рассказывай про это задание. Удачи, боец. Будет сделано, товарищ генерал. Не ожидали? А пришло время новых испытаний. Пойдемте со мной. Сегодня все будет максимально просто. И нам для этого испытания понадобится мангал 100 рублей. Уголь древесный 264. Рожек 150. Ну и, конечно же, решетка досталась нам бесплатно. Смотрите, у нас есть новенький Samsung. И этот Samsung подогнали нам ребята из Фьючефона. Правда, он немножко поцарапанный, потому что они тестировали на нем новую, непробиваемую пленку болгаркой. Нормально. Ну что, погнали. У нас сейчас уголек. Засыпаем. Уже дельце пошло. Здесь, вот в этом деле, главное не переборщить, потому что вкус у шашлыка потом будет немножко приторный. Блять. Вот, и после вот уже вот этого красочного зрелища можно начинать готовить. Сейчас будем тестировать наш Samsung. Прожарим малышку. Блять. Ой. У меня с Samsung связано очень много. У меня в детстве первый телефон у меня был Samsung. Второй телефон у меня тоже был Samsung. Мне очень это нравилось, я им пользовался, все было классно, пока мне бабушка не наступила на него. Так, ну давайте посмотрим. Как мы видим по данной схеме, да, Samsung это классный телефон, потому что он прошел испытание. Мы видим, что Samsung имеет функцию телепортации, и на данный момент я уверен в этом, что с ним все хорошо. Я надеюсь. Ну так что, давайте подытожим. Телефон Samsung кусок говна. Как вы уже поняли, я лучший тестировщик телефонов. Так что Nokia, Samsung, LG и Xiaomi, вы знаете, где меня искать. А пока у меня есть парочка заготовленных айфонов. Ты должен поставить лайк, подписаться и написать в комментариях, что я буду с ними делать в следующем выпуске. А если угадаешь, приз. Тебе приз, понял? Погнали! Вперед, блядь! Вперед! Ты будешь меня вести или не будешь вести? Надо быстро вести. Где там? Все, давай. Посмотри на него. Будет он меня вести или не будет? Будешь меня вести? Что, может, такой кадр подойдет нам, а? Хороший? Чё? Ты подожди, Всё, мы так я- отыграли, да, хороший. Нормально?